Pozdrav diváky Mášela. Ребята, ну вот он и здесь, долгожданный влог о горнолыжном курорте в Чехии. Эти выходные мы провели с пятницы по субботы в самом известном и, возможно, в самом дорогом горнолыжном курорте Шпиндлеров Млин. Сколько все это стоит, как в первый раз я стала на лыжи и стоит ли вообще ехать на горнолыжные курорты в Чехии или лучше все-таки поехать за границу. Если вам все это интересно, ставьте пальчики наверх, оставайтесь со мной и поехали! Шпиндлеров Млин находится в горах Крконоше, это на границе с Польшей, это буквально 140-150 километров от Праги. Мы выезжали в пятницу утром, потому что мы хотели как раз избежать вот этого большого потока машин и людей, которые туда приедут на выходные, поэтому мы взяли себе отпуск в пятницу и поехали сразу же туда, прямо сразу с самого утра. Ски-ареал достаточно большой, там есть разные трассы разных уровней вашей подготовки, от самых легких до самых тяжелых, в целом где-то 27 километров, из этих 27 я, наверное, использовала лично я всего лишь 3 километра, по которым я ездила туда и обратно. Одна ремарка, все брони для ски-пассов и отелей мы делали достаточно заранее, буквально за 2 недели, и это действительно хорошо, потому что цены действительно там растут, как на самолеты, когда последний last-minute самолет, и вы хотите улететь, и вам выбивают какую-то баснословную, неадекватную цену. И сам ски-ареал, он находится под группой GoPass, то есть GoPass вы можете использовать не только в Шпиндлеров Млине, но и в многих других ареалах, включая Австрию и Италию, насколько я знаю. Наша комната. Санузел обычный, чистый. Единственное, что мне не нравится, что окно сделано аж там, а не здесь, поэтому не слишком, чтобы много света, но нормально для переночевать. Это, кстати, вилла, вот в которой мы сейчас живем, она просто была перестроена, переделана. Вот это кровать. Это я. Там вот такой большой шкаф, сейф, в общем, все, что необходимо. Но единственное, что, то есть все чистенько, аккуратненько, все, что нужно для жизни. Единственное, что мне больше всего здесь нравится, это вид. Красота. О, сколько снега. По поводу нашего отеля. Отель, конечно, это было самое дорогое вообще, наверное, из всего. Отели, получается, мы выбрали, я всегда выбираю на букинге, посмотрю на отзывы и стараюсь выбирать не самое плохое, но и так, чтобы это было как-то ценово доступно. В принципе, хороший отель нам обошелся в 100 евро на один день. То есть, соответственно, 2 ночи 200 евро, он включал в себя в завтрак, включал в себя в сауну и включал парковочное место и большую такую комнату, которая меня очень сильно удивила. Это была комната, где сушились все вещи, где у вас был ключ, вы могли войти, оставить там ботинки, лыжи и все остальные вещи, которые нуждались в том, чтобы их высушить, чтобы не тащить это все в комнату. Никогда в жизни такого не видела, но это, как по мне, это очень удобно. Вот моя такая экипировка, термобелье, штанишки. Кстати, хотела рассказать, чем я вот здесь пользуюсь. Обязательно у меня был в косметичке мой крем против солнца. Обязательно я взяла себе бальзам для губ. И, естественно, у меня очень много кремов для рук, всяких разных. Я взяла еще всякие пробнички, кремы для тела, в общем, увлажнение. Ну все, пошли уже. Одеваем свои модные. Это мое.
Medvědí dneska nefunguje, Jo, Mhm. jo. ten kvůli větru ho No, zastavili, určitě. Když půjdete na Hromovku, Vyjedeme. tak vyjedete a vlastně přes Hromovku jedete dál za jedny peníze vlastně na svatýho Petra a tam ta modrá je vlastně. A sjedete zase k té lanovce dolů ve svatém Petru. Potom vyjedeme nahoru na svatý Petr a tam vede modrá úplně až dolů, že jo? Jo, tak. Jo, a tam jako je to v pohodě, tam Je to- může být tak. jako. Těžko říct, nevím, jak jste zdatná, ale takhle. Dneska jsem... Аби то не була червона, головне. Ne, modrá tam je. Самое сложное вылечить бутин. Spíš než zapnu to byl. Jo, так нам то стекло нехай. Не знаю, будет ли меня слышно, но вот этот ареал называется Шпиндлеров млын, и он находится в чешских горах Карканоши на границе с Польшей. Здесь очень много поляков. Вот уже собралась большая очередь. Нам очень повезло, потому что нам не надо было ни лыжи брать, ни ботинки, все нам дали благополучные родители, мы очень много на этом сэкономили. Вообще я поняла, что любое хобби, оно стоит денег и усилий, а лыжи это очень дорогое хобби. Да, на всей одежде, и лыжах и ботинках мы очень сильно сэкономили, потому что родители нам дали буквально все, включая лыжи, эти гулки, ботинки, шлем и очки мы покупали отдельно. Кстати, очки я покупала на Альзе CZ. Если вы смотрели мой прошлый выпуск, обязательно посмотрите. В целом, если, конечно, у вас этого всего нет, все можно взять в аренду, и это все находится прямо там перед подъемником. Я знаю, что я на следующий день хотела попробовать более профессиональные какие-то крутые лыжи, на которых можно было, называются они карвинговые, возможно, не знаю. В общем, лыжи стоили на день более профессиональные, хорошие, со всеми страховыми, порядка 800 крон. Вот, и эти лыжи можно было использовать целый день. Ой, спустя 3 часа я съехала в синюю эту трассу. Боже, как я боялась. Но я пойду еще раз. Как же это страшно вообще кататься. Это жесть. Мы съехали в синюю трассу. И, если честно, это было просто вообще... Я не умею кататься. Ну, я съехала 2 раза или 3 упала. Ну, блин, капец, как страшно. В этот момент, конечно, я настроена позитивно, и как бы вот так вот на видео держусь молодцом, но у меня была такая жуткий страх. И я все-таки решила, что мне действительно нужен тренер. Очень многие ребята мне говорили: возьми тренера, это понадобится, это точно будет хорошо, возьми. Я все думала, зачем, ведь это так дорого, и мне все Ян объясняет. Но действительно, тренер мне очень помог. Я взяла в первый день тренера на 1 час, и стоило это 1300 крон. На следующий день я взяла тренера еще на 1,5 часа, поэтому мы очень торопились с утра на 8:30, чтобы когда начиналось занятие, и я взяла на 1,5 часа, уже это стоило 1500 крон, но действительно за эти два занятия я очень хорошо раскаталась, научилась какой-то технике, уже перестала так сильно бояться, поэтому я всем очень рекомендую, кто боится, кто в первый раз стоит на лыжах. Еще я хотела сказать то, что здесь вот есть разные трассы, и трассы делятся, да, на черные, красные и синие. Вот, собственно говоря, вот это будет 100% черная, потому что она очень высокая и очень такая стрёмная. Вот это будет красная, она такая тоже высокая, но полегче, чем черная. А вот это вот так вот она будет съезжать. Это синяя, я вот там 1 раз уже съехала. Вот, но я уже не хочу туда, если честно. Мне показалось, что она очень высокая. Людей уже тоже много. Омикрон, 60 тысяч новых случаев в день, но никто не отменял лыжи. Вчера перед закрытием уже были очень стертый снег, и, получается, очень сильно скользило, и была такая уже съездовка, не знаю, как это называть, была уже такая очень ледовая, и уже ты как будто как на коньках ездила, это не очень прикольно, а сейчас вот такой вот снег. Возьму с собой воду, потому что бутылка воды в Ареале стоит 3,5 евро.
наберем с крана. Чтобы вы понимали, какие цены здесь. То есть кофе латте стоит 89 крон. Это очень круто. Венский кофе 100 крон, 4 евро. Эспрессо 3 евро. Ну, что я хотела? Давайте на еду посмотрим. Супчик за 4 евро. Салатик за 3 евро. Тоже по 4 евро. Еда в целом была, конечно, дороговата. Мы на следующий день в этом же кафе, где я вам показывала эти кофе и десерты, мы там обедали и ели мы бургеры. Достаточно еда дороговатая и не соответствует качеству, но это горнолыжный курорт, в принципе, я не удивлена, везде так. Сам городочек, или как лучше сказать деревня, она очень даже симпатичная, очень там красивые вот все эти горные отельчики, если можно так сказать, всякие рестораны, бары, было очень много людей, очень все чистенько украшено. Кстати, во всем городе везде ездили автобусы, которые вас довозили до тех или иных ски-ареалов, ну как это, даже не ски-ареалов, а подъемников. То есть было очень удобно, они были бесплатные, это было в рамках вашего ски-паса, ну и никто в принципе не проверял, то есть можно было просто сесть, это очень удобно, мне очень понравилось. Никаких претензий к городу у меня нету, действительно видно, что он очень ухоженный и приятные люди, все классно. Коротко о ценах в Шпиндлером Мидлине. Прага. Это вот известный такой самый, наверное, крутой отель Savoy здесь. Ну и машинки соответствующие. Красиво очень. Вечерний Шпиндлеров Мрин. Еще елка стоит. А вообще я смотрела очень много видео с Инстаграма разных блогеров, что те, кто ездят в Куршавель, очень часто там всякие пати устраивают, всякие какие-то тусовки, какие-то клубы. В этом городке я, в принципе, такого не нашла. Были, конечно, пару раз барчики, где играла громкая музыка. Ну, так, чтобы все как бы танцевали и тусили, и такого я не увидела. В основном все просто сидели, пили какие-то алкогольные горячие напитки и общались. Один раз на следующий день, в субботу, кстати, когда мы катались, была такая мини-дискотека, сейчас я вам вставку вставлю. Мы даже потанцевали, я, главное, еще больше, потому что я съехала эту трассу сама и практически не боялась, поэтому мы затанцевали. Чтобы вы понимали, да, смотрите, вот этот холмик, и сейчас там какой-то человек 100% вылетит. Нет? Нет, никто не вылетает. Сейчас один парень вылетел прям вообще вот так вот и полетел. Но у него получилось, он не упал. Ну и неудачи, конечно, тоже нас постигли, к сожалению. На утро воскресенья была такая жуткая метель, очень и прям ветер был сильный, и я еще так смотрю, думаю, ничего себе, это прям даже больше, чем вчера, как же мы будем кататься, но мы уже с друзьями как-то настроили, что мы будем кататься, и тут нам женщина с рецепции сказала, что все отменяется, все закрывается, и никто никуда не едет. Естественно, деньги за подъемники никто не возвращает, поэтому и вот такая неудача нас постигла, но я очень рада, что хотя бы 2 дня мы успели покататься. Мы, конечно, ждали в отеле, как могли, развлекались, лежали, смотрели телевизор, ждали, пока, например, погода улучшится и подъемники запустят, но, к сожалению, этого не случилось, поэтому нам пришлось уезжать. Но это тоже не самое страшное, если честно. Вот так вот заснежено, метель сегодня, не будет, ничего не работает, все закрыто, и мы поедем домой, все поехали домой, вот, а друзья наши уже поехали. Давайте я вас в целом сориентирую по ценам, во сколько же обошелся нам уикенд с all-inclusive в Шпиндлеров Млине. Значит, отель 2 ночи
5500, ски-пассы 2 дня 3800, аренда лыж для одного человека на один день 800 крон. Мой тренер за 2 раза, за 2 часа 2700. Еда нам обошлась порядка 1000 крон. Хлебы мы покупали в Праге достаточно дешевые, они нам обошлись по 800 крон. Ну и в целом, когда мы все это посчитали, и вышло нам это все порядка 600 евро или 14-16 тысяч крон, я достаточно удивилась, потому что я такую сумму не ожидала. Но, как по мне, любой спорт, он требует каких-то вложений, любое увлечение ваше требует вложений. И если оно вам приносит прекрасные эмоции, то почему бы и нет. Нам все очень понравилось, и мы ни о чем не жалеем. Я научилась кататься, я стояла, я же говорю, 2-й раз в своей жизни я стояла на лыжах, и с тренером, мне кажется, я добилась больших успехов. Ребята, надеюсь, что вам этот выпуск понравился. Спасибо, что досмотрели его до конца. Увидимся в следующем видео. Пока-пока. If you never fall, you don't change at all. Cry.